Кажуть, що е, життя розпочинається з добра, з доброти. Я хочу, щоб наш ранок розпочався з добра, з доброти, і е, тому зараз в моїй студії гостя, е, кер, е, керівник благодійного фонду Доброта та довіра Валентина Ткаченко. Доброго ранку. Доброго. Ми завжди кажемо доброго ранку, доброго дня і дуже рідко вкладаємо в ці е, слова. Той сенс, який має бути, ми це робимо автоматично. Ви кожного дня робите те, щоб для когось цей день дійсно став добрим. І е, за це ми не перестанемо, по-перше, вам дякувати, Валентина. І е, сьогодні я знаю, ви до нас знову з новинами, тому що у вас робота кипить постійно. Чим зараз живете, що зараз робите? Ну, ну, как всегда, мы в постоянном процессе что-то отрабатываем и быстренько, быстренько готовимся к чему-то новому, потому что, в принципе, идей очень много и хотелось бы их всех реализовать, но по мере возможности, то есть как бы поддержки того либо нового, у нас, к сожалению, то есть как бы по программе мы делаем меньше, чем бы хотелось, чем бы вообще вот обхватить это все. Вот прошла Масленица, замечательный праздник, да, в принципе, как бы тяжелое положение было в стране, и с Небесной Сотней была связана да, mm -hmm. да, но все-таки дети дослуживают, чтобы им уделили внимание, небольшого праздника, небольшого каких-то улыбок, какого-то смеха в своем плане, потому что придя к нам на праздник, который был в сказке в городке нам, мы были гостями, нас пригласили, была замечательная программа у них. Я очень рада, что все-таки мы начали сотрудничать тоже еще с городком сказкой. У нас был стол, было очень много блинов. Благодаря нашим мамочкам города Николаева, которые свободные волонтеры, которые <связано> подключились, напекли блинов больше, чем полтысячи у нас было блинов. Интересно, и у нас был голосует. такой процесс, что мы только выложили, кто-то через там через минут 20 подходит, приносит горячие их сразу на стол. То есть блины не успевали заканчиваться и на горячего плана. Все дети приходили, взрослые приходили брали у нас. С блины с медом, с вареньем, с джемами, был горячий чай, но не просто так. Взамен мы просили у них улыбку. Сейчас монтируется у нас галерея улыбок, то есть на тот момент у нас работал два фотографа на подхвате, и с разных сторон мы снимали детей с, блинами, с улыбками. Вот это здесь позитив, мы хотели собрать и сделать такую, скажем, небольшую альбом галереи, чтобы потом выложить и показать, насколько все-таки наши дети прекрасны, насколько они умеют радоваться элементарным вещам. І е, я знаю, що зараз ви готуєте наступне свято до такого весняного першого очікуваного свята. Так, свята мам, 8 березня, свята всіх жінок, дівчат. Ви також вирішили зробити свято. Що це буде? Ну, это э, праздник у нас, в принципе, в плане каждый год. Мы не можем, то есть, оставить внимание женщин, э, с которыми мы работаем, с которым, которых мы знаем, и вообще с женщин, скажем, города Николая, потому что я им очень благодарна, потому что это те же мамы, бабушки. Девочки, которые нам приходят, молоденькие помогают, что они действительно выполняют очень большую работу, несмотря на то, что они как заботятся о детях и как бы помогают так, что все-таки вот все держится на простом народе, и они, очень много вот от них помощи исходит в таком плане, что мы их подсоединяем и задействуем их в разных своих акциях, и действительно от них большая помощь идет. И иногда хочется их поблагодарить в этом плане. И для них будет действительно сделан концерт. То есть это не определенная категория людей. Нет, это для любых женщин города Николаева, которые бы пришли бы и просто насладились, скажем, праздником. Где будут выступать и самые маленькие от трех лет, и взрослые. Это будут и детского плана постановки, будут взрослые выступать с более, скажем, сложными, красивыми постановками. Также а будут где быть, вы актеры выбираете? Да, скажем, что вот, сходя с того, что у нас же на своей базе работают да, детки вокалы, хореография. И я очень благодарна нашим хореографам, которые, в принципе, каждый день перед... Начали сейчас еще... Они работали через день, сейчас они работают каждый день чтобы успеть доработать то, что мы поставили. У нас на базе работают детки от 3 и, скажем, до 16, до 17, а старший главный тренер работает со старшими от 14 и выше, также ждите инвалиды и малообеспеченные многодетные. Но смысл не в этом. Смысл в том, что насколько они хотели выступать, они вот нельзя было выгнать. И я благодарна в том, что сейчас еще подсоединились дополнительные коллективы. Они хотят разбавить наш праздник. Они хотят участвовать в таких замечательных э, праздниках благотворительного плана. Не просто там какие-то отчетные концерты, а тоже от себя подарить кусочек какого-то тепла со сцены, как и наши дети тоже. Вот они, ну что они могут дать? Они могут подарить свой лучик света, который у них внутри. Вот я считаю, что вот все наши детки – это маленькие лучики с талантами которым мы им даем возможность развиваться, показывать себя. Праздник у нас пройдет 5 марта, это будет четверг на 5 часов вечера в ДК «Молодежный», раньше был называли в ДК 40 Васляева», uh -huh. один адрес. Мы разговаривали с директором, я очень благодарна Захаровой, что а, уже, скажем, на протяжении второго года мы с ней работаем, что на благотворительной основе нам выделено помещение большого зала, раздевалка, где мы можем спокойно провести праздник, то есть не были очень то есть не по времени, ни в чем, что действительно это очень большой плюс, как бы, что с нами работает в этих направлениях и пытаются не только, то есть как бы нам как-то в этом плане помочь, а ну и разбавлять наши праздники тех, кто тоже хочет участвовать в какой-то благотворительности даже таким планом. Чего будут такие сюрпризы на этом свете? Пока еще как бы не до конца доработана программа, что у нас еще есть немножечко времени, все зависит от того, насколько будет разбита программа и насколько у нас будет возможности. Потому что на сегодняшний момент хочу сказать, что тяжело говорить, что мы шьемся вот из последнего, что мы же обшиваем своих деток, а на базе их практически 40, а те, которые будут вот, вот в старшие выступать, и плюс у нас еще вот есть, скажем, инвалиды, да, которые тоже поступают, это более взрослые люди, их нужно, ну, скажем, более красиво преподнести, чтобы украсить их это во всем, что... Мои обращения все-таки обратно же, как говорится, каждый раз везде стучу, стучу, стучу. стучу. Сапокаместь не достучалась обратно ни до одного сегодняшнего нартепа, ни до одного какого-то там крупного предпринимателя. даже уже прошу, то есть официальное письмо, что дали хотя бы но это они просто как бы на сон, чтобы я хотя бы понимала, почему. Почему они хотят помогать, скажем, не финансово, а в каких-то элементарных вещах, которые прошу как бы выделить, допустим, на ткань, да, вот элементарно я считаю в этом плане. Или вот мы проводили сказку... на требует хват... давать гроши, да, так, просто, ремонт, да, ткань, помощь камень. приобретение того-либо, я конкретно указываю, что бы мне надо было. Тем более это обращение там бывает раз-два в, в год, это я считаю, ну, насколько минус, что всегда наш фонд пытается своими силами как-то все это сделать. Ну, на сегодняшний момент уже из шести обращений я получила четыре ответа, где просто пишут, что мы ну, умнички, мы такие хорошие, мы занимаемся полезным делом, ну, продолжайте заниматься в дальнейшем сами, типа всего вам хорошего. Вот. Ну, ну, есть такое. Но со мной, знаете, я не буду пускать руки в этом плане. Даже если у нас нет возможности, я все равно буду выискивать их, все по кусочкам как-то собирать. Но наши детки будут выступать, наши детки будут показывать себя. И я думаю, что это большой плюс, потому что если мы их сейчас оставим здесь, вот так вот, как бы, да, вот у меня нет возможности, и я вот все, я иссякла, а что им делать? Те же в ответе за них. Что это означает для этих детей? Они, стану, по они пойдут на улицу, я вам просто хочу сказать. У них ничего уже не будет. Да? Вот. Они где-то заняты, они себя реализуют, они показывают. У них появляется то чувство, что они нужны кому-то. Угу. Они нужны нам, они нужны людям, то есть они воспринимают Это дети каких-то особых категорий? Да, у нас вот практически 70% нашей базы это дети малообеспеченные, многодетные либо дети инвалиды. Ну, скажем, больше там многодетные и малообеспеченные. Сегодняшний момент их меньше не становится. То есть сегодняшним, скажем, жизненным устоем, да, и уровнем то. И очень тяжело смотреть на то, что действительно они мы, мы, все нищие в этом плане, и что мы бесплатно с ними занимаемся, мы бесплатно их общаем, мы их вывозим. То есть фонд занимается полностью реализацией этого ребенка. Насколько у него был бы он талантлив, бывает, да, действительно там урок два и все, и ребенок очень со сцены, это просто талантище. А бывает, что детки немножко тяжело им дают что-либо, но, но они себя реализуют, они где-то задействованы, и вот они уже не сидят где-то на улице, скажем, не шкодят, да, там не попадают плохие компании. То есть, как бы, я считаю, что мы занимаем свою нишу правильную в этом плане. Мы развиваем детей и даем возможность их себя показывать, не даем возможности превратиться, скажем, трудного ребенка. Угу. Скажите, пожалуйста, насколько вы співпрацюете в этом плане с социальными службами? Мы очень тесно связаны с Заводским фондом инвалидов, Пивнева, то есть как бы плотно, мы плотно очень работаем, потому что в том году вот, мы делали для них концерт, мы ну, работаем, просматриваем, кто у них и как. В этом году мы точно так же будем делать для категории этих людей концерт также мы работаем с соцзащитой потому что вот даже был на, на, на праздник у нас был на день инвалида в доме учителя и они знали что мы работаем с этой категорией и просили наших ребят которые работают да, выступ, выступить у них потому что как бы знать что вот, допустим категория танцоров или вокала то есть из этой категории у нас есть обязательно но, скажем, все-таки, но ну, больше работы мы берем, это них нищих, больше детей, потому что с маленького, если их к себе пригребсти да, и немножко их поднять и дать им возможность реализоваться, что они уже вырастут ну, уже в другим сознанием, другим пониманием, и уже не более тёплые, не холодные, как бы говорится, подростки уже трудные. Те какие-то такие истории за час вашей работы, какие дисны изменили там долю детей, например, от она потрапила до вас? Ну вот у нас есть с вокалом связанный Михаил Шевец. Вы знаете, вот, вот, я просто не перестаю удивляться вот этому ребенку. У него брат инвалид. Вот, и брат у него старше, он младше, получается, у них разница там два года. Ребенку сейчас получается 8 лет. Где-то года на три назад, когда я познакомилась с его мамой, замечательная женщина, только сильная, она ну, как бы на вид она мелкая, хрупкая, да, вот такая вот. А когда они пришли, и у Миши прослушал то есть как бы был слух замечательный. И когда начали ставить ему вокал, он первые свои песни посвящал своему брату. То есть это ну, как бы для меня, это, знаете, как бы до того, что он не просто себя реализовал, он насколько он любит своего брата, ни один концерт и выезд не проходит без брата. Вот все в основном песни, первые, которые были, он посвящал своему брату. И Я рада, що ви дійсно продовжуєте свою роботу, незважаючи на якісь перекори, труднощі, щоб все у вас отримувалося. Давайте ще раз повторимо для наших глядачів, де і коли буде концерт, присвяченому 8 березня. Концерт 8 марта, посвященного жінському празднику. Ми приглашаємо всіх жінок міста Ніколаєва, не знаю, всіх, хто сходить в цю категорію, 5 марта. 17.00 начало, Васляева один адрес, ДК Молодежный. Угу. Первый этаж, кто не знает, как бы. Вход? Вход, да. Вход у нас бесплатный, то есть сбора денег не будет. Это без билета, это вход свободный. Это просто фонд от себя делает праздничный концерт для того, чтобы просто поздравить женщин, чтобы дети могли выйти на сцену, сказать со сцены, может быть, своим танцем, своим вокалом, что они любят своих мам, любят своих бабушек и просто хотят подарить кусочек своего тепла то, что они делают, это в принципе со сцены. Дякую вам за те, що зранку нам приділили увагу, тому що я знаю, наскільки для вас це складно, адже ви сама мама, мама маленької дитини, найменшої, так, у вас дитина вже підросла, там три 3... місяці. Я вже думала десь півроку, тільки три місяці. І ви знаходите і сили, і час для того, щоб не тільки дарити тепло своїм дітям рідним, але й обігрівати всіх навколо. Дякую вам ще раз, хай все станеться так. Як ви задумали, приходьте до нас ще пасімаґро нас? В гостях зранку була Валентина Ткаченко, керівник благодійного фонду Доброта і довіра.